Например, провинция Нижняя Австрия и до сих пор имеет сине-желтый флаг. А вы пытаетесь, пытаетесь огромное количество флагов, которые были на территории Австрийской империи, свести каким-то сине-желтым соответствием. Ну хорошо, даже если придумал это дело наместник провинции Галиция, хотя такой провинции и не было, было королевство Галиции и Ладомерии в составе Австрийской империи. Это так, для деталей. Это была это была То есть вы не, это знаете, знаете, я, вы я это, вы не знаете устройство административной Австрийской империи, пытаетесь меня в чем-то убедить? Ну хорошо, даже если это была провинция Австрийской империи, как вы называете, и даже если этот флаг придумал какой-то, там, какой какой там, там на месте. Я более меня в этом вопросе. Я понял, так я более следующий ну, ну, вы, ну, вы так, и вам пытаюсь вот, вот я более сведущий в этом вопросе. И говорю, и говорю о том, что, что там не было провинций. провинций а, австрийская монархия делилась на короля.